так и начинаем само собой получается наш фильм основывается на том как строить дешевые водоемы это мы имеем 1000 гривен ушло общей сложности на весь материал который сделан этот бассейн вода в нем стоит не уходит держится дети купаются каждый день водоемы бывают разного типа но я занимаюсь только дешевыми водоемами, которые уходятся очень дешевым. Вот весь водоем маленький. Сделан у нас на основе. Можешь пройти? На основе земляных работ. Облаживание дерном и приемки. Быстро, дешево и качественно. А вот пошли другие водоемы, которые содержат в себе рыбу. Давай быстрее иди сюда, пока рыба есть, плавает видно. Рыбу. Это размер 5,50 на 9 рядышком водоем. Это прудик называется 4,50 на 11 метров, глубина 80. Это тоже все 120 пленка в земле, не пропускает и все держится и разводится рыба. В этом водоеме у нас рыба кони, нерестилища и мальки тут плавают. Там уже выросной пруд. Все о прудах и водоемах. Кому что интересно, может задавать вопросы. Обращайтесь. А плохо, что он такой. Плохо видно. Да, сейчас она кушать не хочет, попряжет.